Всем привет! Давно я здесь не был, с начала июня. Нары мои разобрали, на которых я лежал, немножко насвинячили, ну как немножко, как следует. По дороге, когда сюда шел, нашел пару грибов, вот один хороший, молоденький. Как раз он мне пригодится, затем для чего сюда пришел. А второй был, ну, не то чтобы червивый, но старенький. Я решил, что мне хватит одного, и выкинул второй. А пришел я сюда вот зачем. Посмотрел я на ютубе про костры, какие бывают разновидности костров. И мне стало интересно, посмотреть, как они горят, что на них можно приготовить. Вообще, что они из себя представляют, какие-нибудь, и какие из них мне могут когда-нибудь пригодиться. Долго не мог выбрать, с какого начать, но решил по дороге, что начну с колодца. А вы, огромная к вам просьба. Скажите, надо ли вообще снимать такую рубрику? Интересно ли вам хоть кому-то будет это смотреть? И напишите, пожалуйста, в комментариях. Да, нет, если лень писать или не можете много писать. Пишите коротко, да или нет. Чтобы я не парился, не таскал с собой штатив, дополнительный вес, а делал это все чисто для себя. Ну а так как я хочу сделать контент для вас, вот и спрашиваю вас, стоит мне этим заниматься или нет. Еще я хочу, помимо костров, последние дни лета, да и не только лето, осенью, зимой, костры будут в зависимости от погодных условий, от того, какая обстановка будет на улице. Я еще хочу на этих кострах готовить еду. Вот сегодня я пришел, например, пообедать, взял с собой, потом покажу что, такую простую еду. И хочу с чего-то начать. Вот сегодня сделаю костер, приготовлю на этом костре еду. Ну и посмотрю, годен он, не годен для меня лично. Так, по видео я смотрел, мне как бы устраивает этот костер, но я никогда не пробовал делать, поэтому хочу попробовать. Я никого не учу, как надо делать, я пробую для себя и показываю, как это получится у меня. А пробовать или нет, это вам решать. Какой лучше, как надо, вам виднее, кто знает. Я ничему уже не учу. Так как сидеть мне негде, сидеть я буду, наверное, вот на этом пеньке. Оттащу его куда-нибудь. Дождь у нас сейчас передают, сейчас время час, около часа. С 2 до 7 вечера по прогнозу дождь. Поэтому сейчас навес смастерю, под которым можно костер разжечь. И пойду за дровами. До скорой встречи. С дровами далеко ходить не стал. Вот решил допилить скамейку, которую я делал. Одно бревно осталось, мне его, думаю, как раз хватит. И мусора будет поменьше. Вот сегодня аптечка пригодилась. Поэтому надо, не надо, надо носить с собой. Иногда бывает такое, что она надо, ее нету. Обычно, тьфу-тьфу-тьфу, она никогда не пригождается. Но когда она вдруг нужна, хорошо, когда она есть под рукой. Вот сейчас хоть немного тебе помощь какую-то окажу. Вот у меня тут пласт есть, бинтик, перекись водорода. Могу хоть ранки залепить. Не то чтобы я порезался, а топором прищемил. Попало полено между топорищем
и поленом, вернее, палец попал. Я его прищемил. Не обрезал, а прищемил. Придавил сильно. Ну, сейчас перемотаюсь. Дальше продолжу рубить. Покажу, что получается у меня. Сейчас передавал. Пилю по чуть рублю. Чтоб не уставать, а то одно дело, что рука забивается, уже забилась. Топор падает из рук. Удержать его не могу. Дрова разные. Есть более-менее нормальные, вот, без сучков. Сейчас с него и начну. А в основном с сучками все. И колются они, ну, может быть, другому легко, но для меня трудно. Но мне нравится. Зрение плохое, поэтому очень часто мажу. Не посередине. В смысле, зрение в глазах двоит, вот так вот. Поэтому попасть не могу. Вроде сейчас посередине держу. Одной рукой сил не хватает раскалывать. Но если только это. Ой. Щепочки на рассопку. А что я сейчас кого-то? А это вообще можно ногу себе отрубить. Неизвестно, куда она полетит, блядь. Ну, я не могу. Она болтается со стороны в сторону. Не могу четко удержать. По голове в себе не долбануть. Вот эта вот рука, грибок вот этот, вообще, ну просто придерживается. Можно сказать, силы вообще не прикладывает никакой. Она уже устала и не работает вообще почти. Ну польза от нее есть. Еще раз шкалю. Ну-ка.
еще можно, ну, эту руку спереди держать. Как правильно, я не знаю, как удобнее. Мне что так неудобно, что так неудобно. Ну, привык я вот так. А вот мне кажется, что так рука больше вытягивается, если держать так. Ну, силы надо вкладывать, когда бьешь, когда держишь вот так, когда бьешь. Ну, вся сила в этой руке. Ближе к концу топорища, мне кажется. Ну, или просто в этой силы нет, поэтому я ее и не прикладываю. Ну, рулевая у меня получается здоровая рука. Тихо, тихо, тихо. Что-то треснуло. Не полено треснуло. Тащите. Ну вот здесь уже сучки, это будет немного посложнее. А поначалу были вообще сплошь сучки одни. Первое. Ну я взял попробовать. Долго-долго кол. На щепки наколол. Ну расколол в итоге. Не, это раскурится, по-моему. Хотя вот здесь вот сучок как раз на срубе. Ну, я думаю, что вот так обойдет, обломает сучок. Ну да, только с другой стороны. А с этой. Сейчас попробую попасть в трещину. Один раз пробовал сегодня, попал. Ну, правда, не с первого раза. Как бы это тоже все тренировки. Можно было никого просто пожечь. Ну тогда никогда не научишься топором махать. Не только топором. Тихо. Вот чуть не уронил. Ну вот сейчас еще одну полечко раскалю. И там у меня два. Но там они с гвоздями. А вытащить нечем. А топор, топор в тупик я не хочу по гвоздям попадать. Поэтому я думаю, что этого хватит. Но сейчас я доколю. А те я так сожгу, если что. Ну все, дров наколол. Еще попробую. Блин, как воткнуть-то. Тихо, тихо. Еще попробую сделать как-то огненное перо для оружия костра. Ну, как бы я и собирался его сделать. Сегодня взял более тонкий ножик. Колоть ничего не надо. Правой рукой нифига не получается. Для оружия. Эта рука вообще задубела просто
как кирпич. Ну, в смысле, с пластика. Медленная. Болтается, не слушается, не чувствует нифига. Поэтому вообще бесполезняк. Сейчас что-то пытаться и делать. Но она отойдет. Но не сегодня, наверное. Ну, сегодня отойдет, конечно, если давать ей отдыхать. А у меня же так не получается. Ну, короче, все это просто пробую, тренируюсь. Ну, раз не получится, второй раз, третий, потом что-то начинает получаться. Ну, если раз не получилось, это не значит, что надо бросать. Может, получится кое-как через год. Неизвестно. Вот у меня раньше вообще никак не получалось строгать. Сейчас вот хоть как-то получается. Вернее, получается, меня это даже радует. А чем больше ты чему-то учишься, тем обучение твое становится легче. Тем больше чего-то хочется добиться, достичь. Все новое и новое. Короче, прибавляешь себе какие-то желания, делаешь более невыполнимыми. Если поначалу просто хочешь там пройти с километр, потом пробежать 2 километра. Ну и все усложняешь. Фантазерка у тебя все больше и больше работает. Ну а сейчас пойду попью. Наверное, чаю я на таблетке свечу, чаю попью. Ну вот сел я чаю попить. Разложил вещи свои, которые у меня с собой сегодня есть. Время сейчас 3:30. Кроме костров я еще хочу просто ходить сюда обедать, ужинать. Ну как получится, поесть, короче. Вот сегодня я взял пару картошин, луковицу, чеснок, пару помидорин, пару огурцов, печенье много, чаю попить. Салат хочу сделать из помидор, из огурцов, из лука, чеснока. Потом вот гриб по дороге нашел. Теперь пожарю картошку с этим грибом. Обрезки сала, кожа у меня есть. Дома никто их не ест, не любит, а я люблю. Яйца на них жарить и вообще жарить на них люблю. Хотя никто, кроме меня, их не ест. Ну вот, сейчас попью чаю, все это приготовлю, почищу, порежу и начну костер разжигать.
короче, неровненький чуть. Что делать? Не стрелять же нам с него. Вот такой. Ну, я думаю, хватит. Сейчас вовнутрь растопку, а сверху вот сковородочку. Рыб еще надо порезать, почистить, порезать. Можно разжигать. Костер почти догорел. Горел все, что у меня было, ну и вот осталось. Я не подкладывал больше, только вначале положил, так и не ложил больше. Ну, примерно около 2,5 часов. В целом неплохой костер. Пламя от него большое, много углей. Готовить на нем можно. Ну, если быстро. Вот как я сегодня. Ну, буду ли я им пользоваться в дальнейшем? Ну, может быть, когда-нибудь. А чтобы его специально разжигать, ну, возможно, когда понадобятся угли, да.
Вот я знаю, как быстро получить картошку, чтобы запечь. Раз такой костер сложил, он по-быстрому прогорел, еще дрова взял такие сухие, типа сосны, которые горит быстро. И углей много, чтобы картошку испечь. Если взять дрова из более твердых сортов, древесины, таких береза, он, естественно, будет гореть дольше. Вот я успел поесть, приготовить, чаю 3 раза попил. Ну, один раз я на сухом горючем приготовил в самом начале. 2 раза чаю попил, 2 раза на костре. Ну и сейчас пока сижу, мог бы еще несколько раз попить чаю, поесть, приготовить. Я думаю, что он еще как минимум полчаса будет гореть. Но я пока посижу, чай у меня есть, допью чай, посижу, дожгу полностью костер. Время у меня есть. Дождя, кстати, не было. Хотя должен сейчас лить вовсе, по прогнозу. Посижу, подожду, пока костер догорит полностью. И пойду домой. А вы пишите в комментариях, нужны ли вам такие видео. А я решу, снимать ли их или нет. Из ваших ответов в комментариях. Всем пока.